Здравствуйте, ребята! Я Зимушка Белоснежная, пушистая и снежная. К вам я прилетела с вьюгой да метелью, с санками, коньками, с горками, снежками. А еще, ребята, я принесла для вас в подарок зимний кукольный спектакль. А называется он «Приключения снеговика». Итак, смотрите и слушайте внимательно. Сказка начинается. В маленькой избушке на краю опушки жили-были бабушка и двое ее внучат, Машенька и Ванечка. Наступила зима, во дворе выпал снег, и ребята с удовольствием выбежали играть в снежки. Замечательного снеговика. Надели ему на голову ведро, укутали шею шарфом. Какой красивый у нас получился снеговик! Ой, очень красивый, очень красивый. Только мне кажется, ему что-то не хватает. Чего? Ну, не знаю. Ребята, а подскажите, чего не хватает снеговику, а? Носа. Носа не хватает ему. А из чего делают нос снеговику? Из морковки. Точно, мы совсем забыли. Снеговику нужен нос из морковки. Я сейчас принесу. Внучата, хватит гулять. Обед готов. Да и пирожки уже испеклись. Пойдемте домой. Ура! Пирожки! Чур я первый. Нет, я первая. Нет, я. И не забудьте помыть руки. Я первая. Нет, я. Я первая. Нет, я. Побежали Машенька и Ванечка обедать. И совсем забыли про снеговика. А снеговик стоял, стоял, и вдруг ожил. Ой! Доброе утро, друзья! Наконец-то я родился. Я, наверное, снеговик? Ведь из снега я лепился, к холоду уже привык. Ой, а где ж моя морковка? Как же так? Ребята меня слепили, а носик сделать забыли. Какой же я снеговик без носа? Что же делать? Придумал. Пойду искать морковку. Вот по этой тропинке. Отправился снеговик на поиски носа. И тропинка привела его в заснеженный лес. Идет снеговик, любуется деревьями в снежных нарядах. Как вдруг ему навстречу собачка. Здравствуй, собачка. Здравствуй, снеговичок. Ты куда путь держишь? Я ищу себе нос. Ребята меня слепили, а морковку ставить забыли. А мне без носа нельзя никак. Так тебе нужен Дедушка Мороз. Он обязательно поможет. А кто это Дедушка Мороз? Он живет в зимнем лесу, укрывает все пушистым снежком. Ему служат метели и вьюги. А еще он очень добрый, любит всем подарочки раздавать. Мне подарил много вкусных косточек. Теперь я несу их в свою семью, своих щеночков буду кормить.
Спасибо тебе, собачка, за совет. До свидания. До свидания, снеговичок. Ох. Пошел снеговичок дальше поле. Вышел на полянку и увидел лисичку, которая сидела на пеньке и пела песенку. Здравствуй, лисичка! Здравствуй, снеговичок! Куда путь держишь? Ищу себе нос. Ребята меня слепили, а морковку вставить забыли. А мне без носа нельзя никак. Так тебе нужен Дедушка Мороз. Он тебе обязательно поможет. Мне Дедушка Мороз подарил вкусную рыбку. И теперь я сытая и очень добрая. Спасибо тебе, лисичка, за совет. До свидания. До свидания, снеговичок. Пошел снеговичок дальше в лес и увидел под высокой сосной медвежью берлогу, а рядом и самого Мишку, который сладко дремал. Здравствуй, Мишка! Здравствуй, снеговичок! Куда путь держишь? Ищу себе нос. Ребята меня слепили, а морковку вставить забыли. А без носа мне нельзя никак. Да, так тебе нужен Дедушка Мороз. Он обязательно поможет. Мне вот он бочонок сладкого меда подарил. И теперь я самый счастливый медведь на свете. Спасибо, Мишка, за совет. До свидания. До свидания, снеговичок. Карр-карр. Привет, снеговичок. Куда путь держишь? Здравствуй, ворона. Я ищу Дедушку Мороза. Я тебе помогу. Карр. Ступай вон той тропинкой. Она приведет тебя прямо к Дедушке Морозу. Спасибо тебе, ворона. Побегу скорей. До свидания. Карр-карр, глупый снеговик! Неужели он думает, что я буду ему помогать? Карр, счастливого пути, снежный ком! Карр-карр! Обманула ворона снеговика и направила прямо к избушке злой бабы-яги. Я давно бабуся, так люблю повеселиться, пакость сделать, порезвиться. Хоть бы кто зашел в избушку, проведал бедную старушку. Ох, вот и домик Дедушки Мороза. Чего тебе, милок? Здравствуй, Дедушка Мороз. Я давно тебя ищу. Кто Дедушка Мороз? Ты? Я? Да, я. Я Дедушка Мороз. Дедушка Мороз, помоги мне. Меня слепили снега ребята, а нос морковку забыли вставить. Так тебе морковка нужна? Да. Есть у меня для тебя и морковка, и капуста,
и огурцы. Только морковку нужно заслужить. Повеселите меня, бедную бабушку. Ой, то есть Дедушку Мороза. Я готов. Тогда слушай. Очень уж я люблю вам загадки загадывать. Я тебе загадаю зимние загадки, а ты попробуй отгадать. Я согласен. Только как же я их буду отгадывать? Ну, так. Ребята, давайте поможем Снеговичку отгадать загадки. Вы согласны? Да. Ну, слушай, милок, мои загадки. Во дворе замерзли лужи, целый день поземка кружит. Стали белыми дома, это к нам пришла зима! Ох, ну ладно. Загадка вторая. Странная звездочка с неба упала. Мне на ладошку легла и пропала. Снежинка! Ну, тогда слушай третью загадку. Схватил за щеки кончик носа, раскрасил окна, все без спроса. Но кто же это? Вот вопрос. Все это сделал Дед Мороз! Мороз! Ишь ты, какой молодец! Все загадки отгадал. Дедушка Мороз, теперь ты мне дашь морковку для носа? Я и рад бы, милок, да не могу. Нет у меня морковки. Хочешь сушеную летучую мышь или мухоморчиков? Вкусные? Как же так? А мне сказали, что ты, Дедушка Мороз, все можешь. Так ведь я не Дед Мороз. А кто? Ха, я бабушка Яга. Как же тебе не стыдно, Яга? Обманула ты меня. Теперь мне опять придется в лес идти настоящего Дедушку Мороза искать. Прощай! Ха, ушел. Подумаешь, обманула. Так это ж не повод, чтоб уходить так рано из гостей. Ладно, пойду телевизор смотреть. Там сейчас мультики будут показывать. И пошел Снеговичок дальше в лес. А в лесу метель началась, вьюга закружилась, засыпала снегом все дорожки. Заблудился Снеговичок, замерз и не знал, куда ему идти. Снег повсюду кружится, ни одной тропинки не видать, и холодно очень. Что же мне делать? Вдруг видит Снеговик, кто-то навстречу идет и песню поет. Это кто тут сидит? И горько вздыхает. Это я, Снеговичок. А почему же ты вздыхаешь? Я искал Дедушку Мороза, но заблудился в лесу. А зачем тебе Дедушка Мороз? Я хотела у него попросить для себя нос морковку. Ребята меня слепили, а носик вставить забыли. Ты случайно не знаешь, где мне его найти? Знаю. Но сначала тебе нужно согреться. Ну-ка, давай попляши со мной, поиграй веселую игру. Снег руками нагребаем, лепим-лепим ком большой. И еще раз нагребаем, лепим-лепим ком другой. Лепим руки, лепим ноги, чтобы бегал по дороге. Лепим глазки, лепим бровки и длиннющий нос морковка.
руками нагребаем, лепим, лепим ком большой. И еще раз нагребаем, лепим, лепим ком другой. Лепим руки. Ну что, согрелся? Да. Молодец. Ну, получай свою морковку. Ой, ничего себе! Ой, спасибо! А как зовут тебя, добрый человек? Меня зовут Дед Мороз. О, так ты и есть Дед Мороз? Еще раз большое спасибо! Теперь у меня будет свой носик. Я метель успокоил. Беги вон по той тропинке. Она тебя приведет прямо к дому. До свидания! До свидания, Дедушка Мороз! Не успел Снеговик представить себе морковку, как на полянку выскочил зайчик. Ой! Ой-ой-ой-ой-ой! Ох! Здравствуй, зайчик! Что случилось? Ты почему так горько вздыхаешь? Голодно зимой в лесу. Нечего мне зайчику и кушать. Мне бы хоть одну морковочку. Одну морковочку? Угу. Возьми, зайчик, вот тебе морковка. Тебе морковка. Кушай на здоровье. Ой, спасибо тебе, Снеговичок. Теперь я точно буду сыт. До свидания, Снеговичок. До свидания, зайчик, до свидания. До свидания. Опять я остался без морковки. Ну ничего, я и без носика проживу, а зайчик теперь не будет голодным. Ну что ж, пора возвращаться домой. И пошел Снеговичок по тропинке домой. А дома происходило вот что. Сейчас мы Снеговичку морковку вставим и будем водить вокруг него хоровод. Ой! А где же Снеговичок? Куда он подевался? Неужели он от нас ушел? Никуда я не ушел. Я просто по улице прогулялся. А мы тебе морковку принесли для носика. Мне морковку? Ура! У меня все-таки будет свой носик. Вот, держи. И... Вот теперь я самый настоящий снеговик. Спасибо вам, ребята. А давайте теперь хоровод водить. Хорошо зимой играть, с горки саночки катать. Хорошо лепить снежки и пушистые, и легкие. Хорошо, когда снежок выпадает на лужок, на деревья, на дома. Хорошо, когда зима. Закончились приключения Снеговика. И наша сказка тоже подошла к концу. А вам она понравилась, ребята? Сказка закончилась, но я, Зимушка, остаюсь с вами. Выходите на прогулку. Будем вместе снежки играть, в город кататься, снеговиков лепить. До скорой встречи! До свидания!